Костер. Сжигаю листву, мусор, сучки. Делаю это практически каждый день. Все чищу участок. И вот помогает старенький мангал, где я все это сжигаю. Честно говоря, это одно из моих любимых занятий – жечь костер. Я и в детстве этим занимался, когда жил в частном доме в Кусково. Ну и сейчас, уже в солидном возрасте, детство, можно сказать, вернулось. Я по-прежнему жгу костры. И есть что-то в этой самоизоляции новое для меня, неожиданное и в чем-то даже, страшно это сказать, но интересное. Я как будто заново открываю мир, заново открываю самого себя, заново смотрю на участок. Каждый день вижу преобразование в природе, каждый день меняется участок, становится больше травы, больше зеленых веточек. Каждую секунду я чувствую обновление природы, обновление жизни. Все это стало возможно благодаря тому, что я постоянно нахожусь здесь, дома, на земле Быкова. И вот смотрю на этот костер. Жизнь продолжается. Это видеоблог Евгения Степанова.